Позывной батя, буду сразу разговаривать на вашем языке. Командир отдельного взвода. Поступила команда привлекать вас в ремонтники, отстраивание завало то, что натворила ваша пи***шка. У меня есть ваши позывные из вашими профессиями. Так. Старый, кто такой старый? Такие. Ага на крышу вряд ли залезешь, да, если восстанавливать крышу, или залезешь, если надо. Копать можешь, копать, рубать, носить. Все, садись. Газовый электросварщик, это EUSL, Кто такой? ЕСУ. Варишь хорошо? Да. Ворота сможешь сварить? Так точно. Петли приварить? Да, Подходишь. Помощник. Помощник надо или сам справишься, пособник? Понятно. Подходишь. Черкес. Yeah. Черкес. Подходишь сразу. <свяк> Губа. Yeah. Губ... Губа. Подходишь сразу. С крышами имели дело? С крышами, заборами. Имел, но больше... Высоты боишься? Высоты не боюсь. Но... Значит, справишься, подходишь. Будешь помогать сварщику подсобнику. Заборы, сварка, все, Бэк. Бэк. Будивельник написано. Фасады можешь делать, например, раствор мешать можешь. Подходишь. Альпинист, промышленный альпинист. Все, то есть сделаешь. Высоты, значит, не боишься точно, правильно? Подходишь. Води мебляр дилер, дилер. Хорошо. Если мебляр, значит, грубо говоря, там скворечник сделать можешь, подходишь. Питон. Будевельник широкого профиля. Я думаю, умеешь все, да? Деревянный. Забор сделай деревянный, сможешь? Штафетник? Так. И металлический смогу. Я понял. Рулеткой можешь пользоваться, лазером и так далее? И всеми инструментами. Понятно. Подходишь. Камма. Написано просто будивельник. Высоты боишься? Нет. Нет. На лесах сможешь работать? Нет. Все, подходишь. Гермес. Нет. Художник. Художник-декоратор. Красиво дрова сложить сможешь? Смогу. Подходишь. Подходишь. Вообще, вы э, согласны помогать, участвовать вообще в таких работах? Так <говорит> <говорит> Сколько тебе лет? 21. 21? Да. Позывной? Шкет. Шкет. Подходишь. Еще кто-то? Позывной? Каска. Сколько тебе лет? 18. Молодой. Таскать. Подходишь, будешь таскать. Вас молодой. Каспер, так? Да. Хорошо. Все, все один вопрос. Хотите ли вы восстанавливать руины? Так точно. Так точно. Так точно. Все хотят. Вот и